Анатолий, он рабочий из Беларуси. Анатолий, приветствую вас. Добрый вечер. Вы с легендарного... Dungeon. Да. Ну, рассказывайте, как у вас дела, как забастовка, какое настроение в коллективе, что думаете о происходящем? Сейчас расскажу. Понятно. Красавчик, молодец. Вот, видите, Как? молодец, хорошо показал. Единственное, могу сказать, Billy Harrington. побольше будет. Но это было смешно.